Взрывы и грохот, километры политой кровью и потом земли. Окунаясь в эту реку памяти, нельзя остаться равнодушным. Нет, пожалуй, семьи, которой не коснулась война. Но даже тогда, в страшное время, находили силы, чтобы петь, а концерты поднимали боевой дух фронтовиков. И все творческие номера праздничного концерта в День Победы в подарок слобожанам, героям военного лихолетия и их потомкам, ныне живущим. Хочется от всей души поздравить слобожан с этим замечательным праздником, с великим Днем Победы, наконец-то, который случился спустя 2 года. Я думаю, что сейчас это очень важный для нас всех день, и для меня лично, и для участников творческих коллективов принять участие в таком великом событии. От всей души поздравляю слобожан с великим праздником, Днем Великой Победы. Желаю всем здоровья, счастья и мирного неба над головой. Дорогие слобожане, с праздником вас, с великим праздником 9 мая. Пусть у вас всегда будет полно здоровья, много удачи и мирное небо над головой. Будьте счастливы. Здесь быть не может робких и слабых, а сильные наперечет. Борется, бьется в дорожных ухабах маленький грузовичок. Словно по кругу привычная гонка, так бесконечна война. Сидит за баранкой машины девчонка, только не знает она, что будет месяц май, и будет путь домой, и на крылечке мать вот-вот сплеснет рукой. Дорогие слобожане, гости города, я всех вас поздравляю с праздником Победы.
Это такое счастье жить в мирное время и быть просто им благодарным. Я даже не знаю, как это сказать, выразить словами, но мы все очень рады. По мне, милка дорогая, ой,